Приветствую всех, кто имеет удовольствие жить за городом и сталкивается с холодами. Сегодня я вам покажу одну замечательную штуку, которая помогает мне растапливать камин. Как вы видите, у нас минусовая температура, масло и вода замерзла, дрова сухие, но холодные. Вот у нас есть такая замечательная штука, называется эко-розжиг. Сейчас мы с помощью ее и спичек вот это действие приведем в действие. Вот ни бумаги, ни разжиги, ничего. Зажигаем. Вуаля! Наш малыш сейчас нам нагреет камин полностью. Закрываем двери. И идем наливать себе коньяк. Вуаля! Итак, через минут 30 мы будем иметь теплый прогретый дом и хорошее настроение. Всем добра, удачи! Обратите внимание, камин уже разгорелся, а наша волшебная баночка всего лишь на 80% прогорела. Не чудо ли? И никаких вам ни щепочек, ни бумажечек, ни разжиг. Мал золотник и недорог, кстати. Рекомендую. В итоге мы счастливы! Ура!